Бисмиллах, вассалату вассаляму аля расулиллях, ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Альхамдулилля. Продолжаем наш урок по адабу. Мы остановились на 6-й норме. Итак, 6-я норма, сказал автор. Ас-садису, ида адаста фагид ваджхака биядик ау бисаубик вахмидиллах فإن شمتك أحد فقال يرحمك الله فقل يهديكم الله ويصلح بالكم. Сказал автор книги, 6-я норма. Когда чихаешь, прикрой лицо рукой или одеждой, восхвали Аллаха. Если кто-либо после того, как ты чихнул, скажет тебе: да помилуй тебя Аллах, ярхамук Аллах, то ответь ему: да укажет вам Аллах правильный путь и да приведет Он в порядок все ваши дела. То есть, яхдикум Аллаху ва юслих балякум. Автор книги упомянул 6-ю норму из 10 норм благопристойности. Она связана с чиханием. В этой главе будет разобрано 4 вопроса. Первый вопрос. Слова автора: когда чихаешь, прикрой лицо рукой или одеждой. В арабском языке слово «утас» чихание означает звук, исходящий из носа вместе с сильным потоком воздуха. То есть шейх объясняет, что такое чихание. Мы все знаем, что такое чихание, то есть понимаем, но ученые разъясняют каждый вопрос, что такое чихание, что такое, там вот мы на прошлом уроке говорили, поплевывание для того, чтобы из этого правила, то есть из этого объяснения выводить какие-то ахкамы, какие-то положения, что, допустим, это является дозволенным, допустим, это портит намаз или не портит, такие вот вещи. Поэтому ученые подробно объясняют, что же такое является каждое, допустим, движение или каждая вещь. Когда человек чихает, ему приказано прикрывать свое лицо, чтобы капли, выходящие из носа при чихании, не разлетались. Значит, он прикрывает лицо рукой или одеждой и делает это для того, чтобы удержать капли, выходящие из носа при чихании. Он может прикрыть лицо одеждой, например, поднести к лицу края чалмы или рубахи. Альхамдулилля. Сейчас мы, конечно, не чалму носим, но, допустим, рубаху или, допустим, вот прикрыть чем-то или рукой, это является желательным. Здесь можно объяснить, и вот как раз кашель можно отнести тоже к этому, что необходимо прикрывать это. Или же он может прикрыть нос своей рукой. То есть мы сказали, в основном при чихании воздух входит из носа. Основной воздух входит из носа, чуть-чуть изо рта, но в основном из носа. Поэтому необходимо лицо закрыть либо рукой, либо одеждой. И это сунна, это является адабом, приходит от нашего посланника, Аллаха, то есть адаб ислама. И мы видим, что вот это было нам приказано, велено делать, то есть еще в 7 веке, да, то есть более 14 веков назад. Когда до этого нормы в современной, скажем, в цивилизации дошли только лишь недавно, там, 2 или в прошлом веке. То есть человек, когда закрывает свое лицо при чихании, здесь мы видим, с одной стороны, это как бы польза эстетическая, да, то есть капли не разлетаются, там, и, допустим, если сопли выходят, да, то есть это ничего не разлетается, с одной стороны. С другой стороны, вот сегодня мы видим, да, как бы медицина доказывает, что при, допустим, болезни человек чихает, и его капли выходят, болезни какие-то, бактерии, они выходят наружу, и человек другой заражается. Поэтому необходимо, они говорят, что прикрывать рот, допустим, платочки использовать, или, допустим, сегодня маски одевают люди, для того, чтобы вот этот зараза не распространилась, как бы, да. А мы видим, что в сунне пришло это уже более 14 веков назад, что, то есть эти адабы, которые с нормой, если мы будем соблюдать, то это будет как и с эстетической зрения, с точки зрения приятно, и полезно с точки зрения здоровья. Просто я хотел сказать, что когда мы говорили в начале, мы говорили, что люди, современные мусульмане, к сожалению, изучают якобы высокоразвитые культуры Запада, допустим, но при этом у нас вот свою культуру, свою мусульманскую этику мы не изучаем, хотя здесь уже давно все показано нам наилучшим образом. Предпочтительно использовать для этого левую руку. Шейх говорит, что предпочтительно использовать для чихания левую руку, то есть прикрывать ее. Тогда как обычно во время чихания из носа выходят сопли, а они считаются грязными, но не со стороны шариата, а со стороны людской натуры. Иначе говоря, люди испытывают отвращение от взгляда на сопли и от попадания их на тело или на одежду. Хоть и со стороны шариата сопли не являются грязными.
То, что считается грязным со стороны шариата или со стороны людской натуры, относится к неприятным вещам. И для этих неприятных вещей используется левая рука. Что же касается правой руки, то она используется для почетных дел. То есть шейх говорит, что со стороны людской натуры, как скажем, да, что вот это вот сопли, вот эти вот слюни, они неприятны человеку, они считаются грязными. То есть если на человека попадет какая-то слюна или что-то, он посчитает это неприятным и грязным. Однако со стороны шариата он имеет в виду, что это не является наджисом. То есть даже если человек чихнул в намазе, то есть ему не надо там мыть руки или уходить с намаза, он продолжает читать намаз. То есть здесь проблем нету. Слова автора, второй вопрос, слова автора «И восхвали Аллаха». То есть скажи «Альхамдулилля», то есть «Вся хвала Аллаху». В пророческих хадисах пришли мольбы, которые обширнее, чем просто восхваление Аллаха. Если человек после того, как чихнул, ограничился словами «Вся хвала Аллаху», то есть «Альхамдулилля», то он выполнил минимальный из того, что было приказано. Если же человек принес что-то дополнительное из того, что было передано, то он выполнил приказ в более полноценном виде. Это подобно тому, что мы говорили о восхвалении Аллаха после принятия пищи. То есть то, что мы говорили, если достоверно приходит из сунны, то, что он сказал «Альхамдулилля» и дальше, то это еще лучше. Но если человек скажет просто «Альхамдулилля», так как сказал автор, восхвали Аллаха, то есть необходимо просто восхвалить Аллаха, то если он скажет как минимум «Альхамдулилля», то он уже выполнил эту обязанность, как мы говорили после принятия пищи. Согласно религиозному правилу, если различные сунны передаются относительно одной и той же вещи, то человек иногда выполняет одну из этих сунн, а иногда другую, чтобы совершить все, что пришло в сунне от пророка, саллаллаху алейхи. Так он перетворяет в жизнь полноценное следование за сунной, и его награда увеличивается за то, что он оживляет сунну и сохраняет ее среди людей. То есть, действительно, альхамдулилля, если человек узнал какую-то сунну, какой-то дуа и применяет его в жизни, допустим, сегодня какое-то одно, завтра другое. И человек, допустим, когда никогда не слышал этот дуа или этот хадис, он скажет, то есть он будет интересоваться им, то есть этим мы оживляем сунну. Допустим, те дуа или те какие-то мольбы или хадисы, которые люди не знали, то есть, может, какие-то сунны, этим, если мы будем выполнять эти сунны, мы оживим и будем распространять среди людей. Третий вопрос, слова автора. Если кто-либо после того, как ты чихнул, скажет тебе «Да помилуй тебя Аллах», то есть «Ярхамук Аллах», то есть, если кто-либо после того, как ты чихнул и восхвалил Аллаха, обратится за тебя мольбой и скажет «Да помилуй тебя Аллах». Если человек слышит, как кто-либо чихнул и восхвалил Аллаха, он говорит ему, обращаясь за него мольбой «Да помилуй тебя Аллах», «Ярхамук Аллах». Эта мольба о милости связана с тем, что кто восхвалил Аллаха после того, как чихнул. Если человек не чихнул, но не восхвалил Аллаха, то для него не просит этой милости. То есть, во-первых, мы скажем, что, как сказали ученые, как скажем, из хадисов мы знаем, что тот, кто чихнул и сказал «Альхамдулилля», то и обязанностью ему является сказать ему «Ярхамук Аллах», то есть «Да помилуй тебя Аллах». Это из тех 6 или кто-то сказал из 5 обязанностей, которые необходимо обязан перед одним мусульманином, другой мусульманин обязан сделать. То есть, вспомним, давайте, это, во-первых, мы должны ответить на его салям. То есть, если он, скажем, чихнул, мы ему говорим «Ярхамук Аллах». Если он какой-то приглашал тебя на какое-то собрание или на какой-то маджлис, то ты его принимаешь, если можешь. Если он больной, ты его навещаешь. Если же он умирает, то необходимо его проводить, то есть, допустим, омыть или носилки проводить, или, допустим, или закопать, то есть проводить своего брата. И 6 сказали, что если человек попросит с тебя совета, то необходимо дать ему совет. То есть ученые сказали, если человек скажет «Альхамдулилля», то ваджибом является ответить ему «Ярхамук Аллах». Но здесь надо вот это как раз упомянуть, что человек, если не сказал «Альхамдулилля», то есть не надо ему говорить «Ярхамук Аллах». То есть человек уже не говорит «Ярхамук Аллах». Тем более, когда человек иногда бывает, даже еще чихнуть не успел, ему уже «Ярхамук Аллах» говорит. То есть человек, когда чихнет, скажет «Альхамдулилля», если ты услышал, ты скажешь «Ярхамук Аллах». Если даже не услышал или он не сказал, то ему не говорится «Ярхамук Аллах». 4 вопрос, слова автора, то ответь, да укажет вам Аллах правильный путь и да приведет он в порядок все ваши дела. То есть «Яхдикум Аллах ва юслиху байлякум». Эта мольба достоверно передана от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям.
Предания, которые переданы от сподвижников, да будет доволен ими Аллах всеми, указывают на то, что цель шариата состоит в том, чтобы обращаться с такой мольбой вне зависимости от того, какие именно слова будут использованы. Например, достоверно передано, что Ибн Умар, да будет доволен Аллах ими его отцом, говорил: «Да помилует Аллах нас и вас, и да простит вам он нам и вам». То есть «Ярхамун Аллаху ва иякум ва яхфир лана ва лакум». Это передал Малик в своей книге Муатта от Нафиа, который передал от Ибн Умара. Это одна из самых достоверных цепочек передатчиков. И это основа тому, что устанавливается среди людей в этой стороне, когда они говорят «Да помилует Аллах нас и да помилует Аллах вас». Эта мольба распространилась среди них, и основу передана от Ибн Умара. То есть имеется в виду в Саудии, скорее всего, то, что люди говорят «Ярхамун Аллах ва ярхамукуллах». То есть основа взята из этого дуа. И достоверно передано, что Ибн Аббас, рады Аллаху анхума, говорил: «Да избавит Аллах нас и от вас от огня, и да помилует вас Аллах». То есть «Афан Аллаху ва якум минан нар ва ярхамукум Аллах». Он произносил эти слова вместо слов «Яхдикум Аллах ва юслиху балякум». Эти и другие подобные предания указывают на то, что цель шариата здесь состоит в произнесении мольбы, вне зависимости от конкретных слов, из которых она состоит. То есть, по сути, шейх говорит, что можно любой дуа сделать, который примерно похожи по смыслу по этому. То есть, можно сказать «Яхдикум Аллаху яслиху балякум» или какие-то другие, которые достоверно переданы от сподвижников. Но наиболее полноценной является следующая мольба «Яхдикум Аллаху яслиху балякум», потому что это приходит достоверно от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи. Но если человек принесет какую-то другую мольбу, особенно если он принесет то, что передано от сподвижников, то он поступит в соответствии с целью шариата. Его поступок не называется противоречием сунне, не говоря же о том, чтобы назвать это бида, новшеством. Этих преданий пришло много, и они отличаются друг от друга. А это указывает на то, что основной целью шариата в этом случае является принесение мольбы. То есть, как мы сказали, необходимо просто сунно принести эту мольбу, какую-то любую мольбу. И также сказали, что ученые, что когда человек сказал «Альхамдулиллях», и ему ответили «Ярхамукаллах», «Яхдикум Аллаху яслиху балякум», сделать, как говорят ученые, сунна. То есть не является для него ваджибом сделать это дуа. Однако, если он это сделает, он сделает это лучше. Это будет лучше, и лучше сказать «Яхдикум Аллаху яслиху балякум», как в основном у нас здесь распространено эта мольба. Таким образом, из вышесказанного следует, что поминание Аллаха, связанное с чиханием, бывает двух видов. Первый вид – это то, что говорит сам чихнувший. Он восхваляет Аллаха, когда чихнул, а также обращается к мольбой за того, кто пожелал ему милости, говоря: «Да укажет вам Аллах правильный путь, и да придет он в порядок все ваши дела». Или же он приносит что-то другое из того, что передано от сподвижников, да будет доволен ими Аллах, или же он приносит иные мольбы, похожие по смыслу. Это то, что говорит тот, кто услышал чихнувшего. Он обращается за него мольбой и говорят: «Да помилует тебя Аллах». То есть второй вид – это то, что говорит тот, кто услышал чихнувшего. То есть он говорит «Ярхамукаллах». У него только одно. На этом мы заканчиваем наш адаб, связанный с чиханием. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.